Псалом 8. Господи, Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле, и слава Твоя простирается выше небес. И последний стих этого псалма. Господи, Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Помни о том, чтобы превозносить дела Его, которые люди видят. Все люди могут видеть их. Человек может усматривать их издали. Вот Бог велик, и мы не можем познать Его, и число лет Его неисследимо. Слава Божия! Славой Божией вся земля полна. Невозможно не увидеть это. Разливает солнце и луна эту славу в поднебесье где-то. Слава Божья зорями горит, и волнами грозно камни лижет, и орлами над скалой кружит, и в песках барханы молча движет. Слава Божья в музыке течет, и в раскатах грома эхом бьется, и пласты земной коры трясет, и поземкой в снежной буре бьется. Слава Божья иногда грустит в тихом переборе струн гитары, в летний день над ульями кружит, семенит ягненком за отарой, падает снежинками с небес, и как ризы стелится в тумане, и в зверьке, что за кустом исчез, тут и там мелькает на поляне. Славой Божией светятся глаза в освященном Богом человеке. Славой Божией просто нет конца. Все во всем она и во все веки. В звуках, вкусах, запахах, в цветах этот мир пестрит Господней славой. Видим Бога мы в Его делах, и хвалить Его наш долг и право. Но как мало славим мы Его, нет у нас созвучия с мирозданием, а ведь ждем все снова от Него мы благополучие подаяния. Может быть, за правилом возьмем утро каждое, рассвет встречая, посмотреть на небо за окном, сердцем мощь Творца благословляя. И не важно, что там на дворе, солнце, ветер, ливень или вьюга, будем славить Бога на заре, за себя молясь и за друг друга. Славлю Тебя, Господи, всем сердцем моим, в совете праведных и в собрании. Велики дела Господни, вожделенны для всех любящих Его. Дело Его – слава и красота, и правда Его – пребывает вовек. Памятным соделан чудеса свои, милостив
и щедр Господь. Аминь. Слава Богу.